Азимут, кстати, сбрасывают. Вот. А получить воду из земли они не могут, потому что корни при низкой температуре не функционируют. Вот. Из интересностей, значит, лиственница — это самая распространенная древесная порода в России. Больше всего лесов по площади занимают леса из лиственницы. И лиственница, правда, другой вид. Лиственница гмелина является самым северным деревом в мире, которое образует самый северный в мире лес на юге полуострова Таймыр. Вот. Это лиственница сибирская. Вот, вряд ли тут другую посадили. Здесь, в принципе, природа никакая не должна расти, но больше это на сибирскую похоже. И вот внешне, да,